Дмитрий Ознобишин. «Страдалец произвольной муки», читает Павел Беседин. «Страдалец произвольной муки, не сводишь ты с нее очей, как тантал жадно ловишь звуки ее младенческих речей, но тщетны все твои терзания, язык любви ей не знаком, ей непонятно ни страдания, ни бледность на лице твоем. Когда в волнении и страсти буйной ты с жаром руку жмешь у ней, ее пугает взгляд безумный, внезапный блеск твоих очей, холодная к твоей печали, ее душа тиха, ясна, как волн в недвижимом кристалле с небес глядящая луна.